На. Не нажмет ничего. Что я хочу показать? Вот хочу показать, это что я снимал, была 16-перая. Вот ястреб сажал полхвоста съел. Сейчас еще покажу такую самую. Серую сажал полхвоста. Не догнал. Вот сейчас мы и запустим, посмотрим, как они будут себя вести после ястреба. И медленно води, не надо быстро, если ты будешь ускоряться. Если ты будешь быстро водить, ничего не увидишь. Вот они, после ястребов. Пока стоят, держатся. Сейчас только что-то увидят, и их не будет. Высота уже приличная. Стоят, нормально. Погода наша. Погода наша. Где-то ветер 3-4. Вот они над двором. Ну вот. У одного нету полхвоста, и другого нету полхвоста. Вот этот ветер страшный до нас. Это сейчас будет набирать. И я сейчас, наверное, камера не берет. Я больше 3 обычно не гоню. Тогда посмотрим, как они себя поведут. Пока этих осмотрим. Что мы тут имеем еще? Белые есть. Это молодые, бокатые. Так, что мы тут? Ну тут еще темновато, наверное. Не видно будет. Уля. Посмотрим, где они сейчас. Да, я не возьму. 100%. Вот этот ветер, да, страшный. Вот он. Все, я их не возьму. Я этой камеры не возьму. Больше я подбрасывать не буду, потому что я жду, пока те сядут.
Можно голубеночка выпустить просто. Да, что нам богатенькая у нас показать краснобокую. Вот она. На снежку. Ну, я не возьму. Надо голубятни ровно. Высота. Я не возьму. Вот они. 3 штуки. Плохо, что я не могу потом их и... Да сколько можно простоять, чтобы это... Снимать смысла. Вот. Ничего не изменится. Только выше может быть. Только выше. Вот они. Высота большая. Очень большая высота. Да, что я еще могу вам показать? Хотя бы немножко, я кидать не буду. Но покажу какой полет. Масть. Так, немножко. Этих жалко мне. Вот они такие еще есть. На дом. Этих я... Ну, я вам еще раз хочу показать. Высота огромная. Все, пока вот этих садиться будут, я